Всем привет. Походу в этом году ничего не вырастет с такой вот погодой. Редиску собрал, всю в мусорку. Полтора месяца росла. Вот чеснок только. И клубника вроде начала. Есть он. Начала помаленьку. Сейчас бы дудочку и кувшинчик, чтобы она сама все собралась. Есть малость. Сейчас до дождя, может, успею. Соберу. Все отцветает. Не успею, уже капли на экран начали попадать. А может, пролетит быстро. Цветочки вот начали тоже. Начали. Не знаю, как они называются. Но пока. Первый урожай. Солнца мало. Вот и не растет нифига, до дождя не успели.